Леш, привет! Слушай, ну вчера, по вчерашним событиям, по этой массовой драке, ты с какого момента участвовал в этом марше? Ты понимаешь, что был марш или, или проход, как это называется? Ну как такого марша не было. У нас запланированный каждый год на матче с нашими друзьями фанатами Харьковского металлиста марш, проход, показатель нашей дружбы к стадиону в Черноморец, где каждый потом идут на свои сектора и поддерживают свою команду. С Харьковом мы дружим очень давно, и это событие. Марш, вот же э, очень много времени длится, несколько лет подряд так точно. Но в связи с ситуацией в стране мы решили, что э, надо присвятить марш событиям, э, которые в Украине, которые обвинило всех болельщиков и фанатов футбольных клубов. Если вы знаете, мы объявили перемирие, вот, и присвятить этот марш э, в поддержке единой Украины. На этот марш присоединились не только болельщики. Черноморца и Харьковского металлиста. Ну и патриотично настроенные жители нашего города. Вообще слово патриотично настроенные мне не особо нравится. Обычные жители нашего города, которые как и большинство населения нашей страны поддерживают идею единой Украины. Но, к сожалению, марш, который был запланирован на три часа дня, так и не состоялся. По моей информации, полтора часа до марша это с полвторого на Александровском проспекте более 200 человек вооруженные, вооруженные щитами и битами, ну и остальными подручными средствами, избивали проходящих болельщиков черноморца, независимо от того, на каком языке он говорит, какого он вероисповедания, только за то, что человек является болельщиком черноморца, жителем города Одесса. Так как это обычный обыватель, их избивали по одному, по два человека палками, битами издевались. Все это сопровождалось смехом правоохранительных органов, которые за все это наблюдали. Также, если посмотрите фотографии с страницы Евромайдана или с фанатских сайтов, вы увидите, что даже был какой-то инструктаж со стороны правоохранительных органов, причем высоких чинов этих людей. Далее, в три часа дня после исполнения гимна Украины мы собирались вместе, у нас было тысяча, полторы тысячи человек на Соборной площади собралось. Как только мы собрались идти в сторону стадиона маршем, с Греческой площади выбежало, ну, по моим почетам, более 300 человек в этом обмундировании, сбитыми со щитами. Милиция совершенно никак не реагировала. Все, что мы успели, это построиться. И спасибо самообороне, которая заранее готовилась к возможной провокации. Ребята нас поддержали, они были со щитами в масках и в касках, и они приняли на себя первый удар этой разъяренной толпы, которая просто бежала и на ходу избивала людей всех подряд. Я еще раз повторю, всех подряд. Я такого еще не видел. Я давно живу в Одессе. Я одессит. Начнем с того. Никогда в Одессе оружие огнестрельное или холодное не считалось, оно считалось мувитоном. Смотрел мишки япончика, если вы вспомните. Никто никогда не использовал в мирных на мирных людях эти боевые средства. После первого отражения атаки, которое принял на себя самооборона, болельщики Черноморца и Харьковского металлиста, которые заняли правое крыло, мы начали теснить потихонечку этих радикалов с непонятными настроениями, которые все были перевязаны георгиевским ленточком. Немножко получив отпор, подтянулась наша милиция, которая до этого, по сути, наблюдала со стороны за всем происходящим, попыталась разделить стороны. Но это им удалось недолго, потому что этих сепаратистов, ну по-другому их назвать, было действительно огромное количество светошумовых гранат, взрыв пакетов, файров, чем поразили не только меня как фаната одесского Черноморца, но и обычных обывателей, потому что такое количество пиротехники достать очень трудно, тем более если это не планируется за месяц или за два. В магазинах такие вещи приобрести очень сложно. Вот. После того, как нас разделила милиция. Э мы перегруппировались, подобрали раненых, потому что фанаты не привыкли выступать с аргументами, с какими-то подручными средствами. Мы всегда выходим на голых руках. И увидя, что такая ситуация, что избивают нас, в том числе и обычных людей, пришлось вооружаться всеми подручными средствами, которые были вокруг. Вот Пошли скамейки, стулья из соседних баров, магазинов. Пришлось строить баррикады. Дело в том, что, поймите, все началось с того, что на обычный марш Болельщиков и людей, которые вышли за Украину с детьми, женщин разных возрастов Просто напали вооруженные люди Но наша доблестная милиция, видя о том, что сразу не получилось погнать наших ребят И всех людей, которые стояли на Соборной площади Они почему-то решили стать к нам лицом и защищать сепаратистов, которые на нас нападали Тем самым получается, что картинка для тех же российских каналов Показывает о том, что приехавшие в Одессу непонятно кто, нападают на одесситов, которые защищают свой город. Как началась стрельба? Э, стрельба, ну, немножко э, локализ... они все-таки смогли милиция, локализировать конфликт. Ну, в первую очередь из-за того, что кончился первый запал и заряд у этих товарищей, которые пытались нас mm -hmm. выгнать из нашего города. Вот. И необходимо было им перегруппироваться, я так понимаю, получить какие-то команды, что делать дальше. В этот момент милиция немножко раз, развела враждующие стороны. Вот. Но они вспыхнули снова. И часть э, болельщиков, вместе с самообороны, в том числе и я, мы уже шли по улице Бунина, э, где остались части этих сепаратистов. Потому что разговор шел о том, что они отступили, понимаете? Uh -huh. Здесь не идет вопрос о том, что кто-то выиграл, кто-то проиграл. Что они отступили, и мы наконец-то сможем пройти. Потому что. Как оказалось, они просто попрятались в соседних переулках, организованными группами. И пока часть наших ребят вместе с самообороной пошло по Бунина, добивая этих людей, которые прыгали, даже которые бежали по Бунина уже от нас, все равно по дороге пытались кого-то ударить или что-то разбить. Пока мы добежали до здания СБУ, где получилось уже локализовать практически всех этих сиропаратистов из 40 штук вместе с самообороной, Поступила информация о том, что уже в этот момент в Горсуду находится один убитый человек с пулевым ранением, с Огнестрелом. Нам пришлось развернуться вернуться в горсад и уже увидеть первые баррикады, которые тоже делали наши болельщики вместе с Харьковскими. Потому что самообороны, к сожалению, э, счастью наших болельщиков, пришлось атаковать других, ну, тех же сепаратистов, но которые находились на другой улице. Mm -hmm. После того, как мы вернулись, мы уже увидели, что море крови действительно труп. Это человека. в Горсаду, да? Это вот, чтобы вы понимали, Горсад выходит на улицу, которая соединяется с Греческой, ну, если не ошибаюсь, называется улица Жукова. трудно вице... Ну, не важно. Вице... Контр-адмирал Жукова, конечно, называется. То обвинят, что я не одессит и не знаю улицы Значит, там уже построены были баррикады, разделяла это все милиция. И оттуда, если вы посмотрите на видео, которое доступно сейчас в интернете, уже по вашему, если я ошибаюсь, каналу показано, снимали люди из жилых домов 3-4 этажа. Со спины милиции, которая разделяла нас и сепаратистов, просто подбежал человек с автоматом, очень крупные комплексы, и вел прицельный огонь с автоматом, мне кажется, это автомат Калашникова, укороченный, если не ошибаюсь, я не военный человек. Он стрелял просто по вот демон... не то что демонстрантам, про людей на, люд... на людей, которые оборонялись от того, что на них нападали. И после этого конфликт уже никак не мог быть локализован той же милицией, потому что когда ты видишь уже трупы людей, которые просто погибли за то, что они живут в Украине и разговаривают на русском языке и живут в Одессе, это действительно страшно. Одесса такой-то огромной трагедии никогда не знала, и я надеюсь, не узнает. После этого пришлось взять сепаратистов в круг, оградить их баррикадами для того, чтобы они не распространялись в город. Ну и плюс, к сожалению, не все жители города, конечно, поддерживают единство Украины. До сих пор есть много маргинальных сообществ, казаческих на удивление, половина сообществ поддерживают и питаются, между прочим, с российской стороны, российскими финансами. Ну и плюс, конечно, не стоит откидывать и коммунистическую партию, которая постоянно действует у нас в городе, собирает... И доверчивых пенсионеров, ну и продолжает пропаганду 2017 -го года. Uh -huh. Которые тоже бегут, рубят плитку, боятся бандеру и считают, что все, кто не думает так, как они являются фашистами. После этого был проведен захват автомобиля, который был с номерами Николаевскими. В нем было написано Народная дружина. После того, как мы его вскрыли, тоже есть видео в интернете. Посмотрите, в этой машине был найден флаг Одесской так называемой республики были найдены биты противогазы монтировки все необходимое для того чтобы совершать террористические акты нападения на людей в центре города Одесс черт повторяю террористические акты в центре города нашего Одесса а вот эта история с пожарной машиной что там было пожарную машину захватили представители самообороны для того чтобы перемещаться э, быстрее по центральным улицам потому что количество сепаратистов к сожалению все увеличилось и разные группы занимали разные улицы и перекрестки uh -huh. и брона я к сожалению не видел сам момент захвата но видел что они ездили на этой машине и эта машина отчасти очень сильно помогла когда мы сносили самую главную баррикаду возле афин э, сепаратистов которые к сожалению я не могу понять, каким образом смогли проникнуть в саму Афину, в сам, сам этот большой торговый, торговый центр, центр да. и вести прицельный огонь с оружия сверху. Есть тоже фотографии, посмотрите. То есть они просто стреляли в людей, как в скота сверху, целясь, не, не разбирая по сути дела, кто это, я же еще раз говорю, какой национальность, вероисповедание, кто. Он просто стоял и не поддерживал их идей. Вот. После прорыва их баррикады начали немного чеснить. И самый удивительный момент, который у меня был, кроме того, что я видел, что люди стреляли с оружием. Все-таки на расстоянии тяжело понять, травматическое, это пневматическое или боевое оружие. Когда мы начали потихонечку задерживать или вот такое гражданское задержание, если не ошибаюсь, в Уголовном кодексе этих ребят вооруженных, многие из них доставали ножи и пытались уже Отбивали после, за ножами. И отбивались. Это, mm. Ужас. Причем взрослые, я еще раз повторяю, это не дети, это взрослые действительно люди, у которых видно было военная подготовка. Я понимаю, возможно, это какие-то бывшие офицеры, интернационалисты, афганцы, которые до сих пор поддерживают там, единение. Ну Трудно мне сказать чего. Там, офицерской чести они считают, что вот наш, наш народ, российский народ, белорусский народ это единое целое. Как бы, ну, им тяжело очень объяснить, к сожалению, о том, что война на территории Украины происходит не между народами, а между украинским народом и правительством России. Ну, да. Потому что правительство России ведет против нас в войну. И, пользуясь возможностью, я хотел бы обратиться э, к фанатам, ультрасам, хулиганам, которые находятся на территории Российской Федерации, поддерживают свои клубы. Я знаю, что у вас тоже очень мало информации о чем происходит что происходит и в частности в Одессе. Поверьте, одесские фанаты очень дружны всегда были и с московским «Динамо», и с московским «Спартаком». И поверьте, не надо призывать, и надо рассказывать о том, что здесь убивают русских. Никто здесь русских не убивает. Сейчас идет война с людьми, которые убивают одесситов и граждан Украины. Как загорелся Дом профсоюза? Ну, к сожалению, да, это ужасная трагедия, и неважно, как бы какого мировоззрения люди, смерть всегда это плохо. Я хочу выразить свои соболезнования. Не только я, все жители нашего славного города шокированы, конечно, этими событиями. Но поверьте, после того, как э, видишь трупы, которые находятся в центре города, в которых людей стреляли, уже толпу, которая все нарастала, потому что начали присоединяться жители города с разных районов отдаленных, начали приезжать. Очень трудно остановить. И уже э, ни футбол, ни футбол, ни какие-то уговоры, ничего уже никто не мог управлять этой толпой. Понятно, что уже сразу появилась идея снести этот э, намет, этот лагерь, который, который на Куликовом поле, на да? Куликовом поле угу. где там в основном, к сожалению, уже ну, собирались люди с самых низких слоев общества, которые, ну не особо уже внешне хорошего, их там кормили, пригревали, они там ухаживали за этим делами. Это все понятно. Но, к сожалению, первые они попали под это все под, под раздачу. руку. Да. А все остальные люди, которые представляли это, Одесскую республику, забаррикадировались в доме профсоюза. Что самое ужасное и печальное, что я более чем уверен, что люди, которые стреляли и резали, начинают проигрывать. Если вы снова же посмотрите видео, что после того как э, загорелся главный вход заки профсоюзов. да дело в том что я лично своими глазами видел и еще раз говорю я говорю о том что видел лично своими глазами что происходило вчера в одессе из окон здания профсоюза велся прицельный огонь э, с окна второго этажа прямо над входом и с боковых окон велся огонь из э, пистолетов. Мне тоже очень трудно сказать, боевые травматические это или пневматические. Но количество людей, которые были ранения в тело и в ноги, большое количество даже около дома Просто может не знаете, у нас те же наши болельщики никогда не будут обращаться с мелкими такими травмами медучреждениях. Есть видео, тоже оно есть в интернете, где снимала камера, если не ошибаюсь, какая-то веб-камера, о том, что у людей, которые находились в здании профсоюзов, на третьем этаже спухнул пожар. Ну, трудно сказать. Дело в том, поймите, что здание старое, особенно я расскажу, что не одессит, там, как в старых госучреждениях, на полу находится ламинат. Ламинат, находится стол. Линолеум, столы. может. Нет, ламинат и паркет старый, который покрыт лаком который при горении дает очень страшный угарный дым. Mm -hmm. И вот этот страшный угарный дым, он просто за минуты распространился по всему зданию. Ну, поймите тоже, невозможно докинуть тоже коктейль Молотова рукой на третий этаж даже здания. Это очень высоко, максимум до второго этажа не долетали. Пожар, который случился на третьем и четвертых этажах, ну, мне трудно сказать, как он возник. Возможно, это что-то внутри уже здания. Mm -hmm. Может, они баррикадировались? если вы снова же посмотрите видео то после того как э, загорелся главный вход заки профюзов да дело в том что я лично своими глазами видел и еще раз говорю я говорю о том что видел лично своими глазами что происходило вчера в одессе из окон здания профсоюза велся прицельный огонь э, с окна второго этажа прямо над входом и по с боковых окон велся огонь из э, пистолетов. Мне тоже очень трудно сказать, боевые травматические это или пневматические. Но количество людей, которые были ранения в тело и в ноги, большое количество даже около дома Просто может не знаете, у нас те же наши болельщики никогда не будут обращаться с мелкими такими травмами медучреждений. Есть видео, тоже оно есть в интернете, где снимала камера, если не ошибаюсь, какая-то веб-камера, о том, что у людей, которые находились в здании профсоюзов, на третьем этаже спухнул пожар. Ну, трудно сказать. Дело в том, поймите, что здание старое, особенно я расскажу, кто не одессит, там, как в старых госучреждениях, на полу находится ламинат. Ламинат. находится. Линолеум, старый, может. Столы. Нет, Но... ламинат и паркет старый, который покрыт лаком. Который при горении дает очень страшный угарный дым mm -hmm. И вот этот страшный угарный дым Он просто за минуты распространился по всему зданию Ну, поймите тоже Невозможно докинуть тот же коктейль Молотова Рукой на третий этаж Даже здания. Это очень высоко Максимум до второго этажа они долетали Пожар, который случился на третьем и четвертых этажах, ну, мне трудно сказать, как он возник. Возможно, это что-то внутри уже здания. Может, они баррикадировались, оторвали эти столы, этот паркет, этот ламинат, и у них вспыхнули. Пусть коктейль Молотова, это вещь тоже ненадежная. Если отлетает фитиль, он падает прямо рядом с тобой, и потушить этот огонь уже очень трудно. Mm -hmm. И хочу тоже обратиться к людям, которые говорят о том, что немцы жгли в концлагерях, и теперь одесские болельщики и фанаты, и... Кого только не приписывают, кто был на этой соборной площади, тоже специально жгли людей, поверьте, пытались спасти этих людей, как только могли. Тоже посмотрите видео, кидали им и канаты, и ставили им, разобрали сцену, ставили им специальные э, стропилы, чтобы они по ним спускались. И лезли и пытались спасти их. Но, к сожалению, так быстро распространялся пожар, что невозможно было всем помочь. И хочу обратиться, наверное, напоследок, ко всем гражданам нашего славного города. Давайте будем дружны, независимо от того, за кого вы хотите голосовать, на ком с вы разговариваете, о чем вы думаете, мы разберемся сами. Не нужно звать никаких внешних правителей, никаких обращаться к соседним и не соседним государствам с помощью. Давайте решим вопрос внутри нашей семьи сами. А ведь Украина это наша одна семья. Спасибо.